Юрий проживал в поселке городского типа Подомском. У него была любимая питомица, немецкая овчарка по кличке Алая. Она была уже взрослой собакой, и хозяин разводил породистых щенят для продажи. Но однажды в их семье случилось неприятное событие. У Алаи были щенки, которым уже исполнилось 2 месяца, а один малыш отличался необычно длинной шерстью, рассказывает Юрий на форуме. В этот день мужчина уезжал на сутки в город, а вернулся лишь темным вечером. Когда он зашел во двор, то овчарка тревожно скулила и не находила себе места. Оказалось, что щенков украли. Утром Юрий хотел расспросить соседей, но обнаружил, что Алая тоже исчезла. Пораженный горем мужчина 2 суток искал овчарку и щенят, но поиски не увенчались успехом. Хозяин совсем паник, но вдруг в его дверь постучали. Пришла беспокойная соседка, которая сообщила, что случайно увидела на сайте объявление о продаже щенят, но один отличался от всех остальных и имеет длинную шерстку. Юрий узнал своих овчарок и решил представиться покупателем. Когда он пришел по нужному адресу, то увидел, что его Алая преданно сидит под забором, как раз у этого дома. Стало ясно, собака по запаху нашла своих малышей, но чтобы не спугнуть мошенников, мужчина сообщил в полицию, и сотрудники помогли безопасно забрать щенков. К счастью, за это время кормящая мама-собака не успела пострадать от мастита. Юрий понял, как сильно любит Алаю, а 2 дня, проведенные в разлуке, показались ему вечностью.